Так, сейчас я варю кушать. Обед должен быть готов. И я вам, многие не видели, я вам хотела показать камин, наш камин. Его, значит, форму, вот это все, это Олин проект, она все это, а делал его Саша. Вот, и вот таким вот образом, ой, такой классный получился камин, еще Олечка вот так вот сделала, и прямо дрова горят в камине. А сейчас я, как кушать доварю, буду с орхидейками работать. Орхидейки надо поливать, подкармливать, листики им протирать. А у меня их, видите, сколько орхидейки, это моя слабость. Орхидейки здесь и орхидейки, ой, вот они, целое окно.